Доброго времени суток, друзья! С вами Тори Шепард, и сегодня мы вновь отправляемся в увлекательное путешествие. Я решила немножко отвлечься от многочисленных баталий холодного космоса и фанлайн и попробовать что-то принципиально новое. Несмотря на многочисленные попытки моих друзей завлечь меня в Patch of Exile или в Neverwinter Online, все это не совсем то, что я хочу. И я с присущей мне эмоциональностью и дотошностью я стала искать то, что хоть как-то меня зацепляет. И цепляет именно так, чтобы не напрягало. Потому что все вышеперечисленные игры, они как бы требуют постоянного онлайна, постоянного времени, а у меня, к сожалению, очень мало времени. Поэтому я хочу что-то попроще, но веселее. Итак, я совершенно случайно наткнулась на канал одного замечательного парня, который взял да и снял летсплей на старые добрые игры линейки MechWarrior. Transpaq has begun a full evacuation of the facility until this matter is resolved. A skeleton crew is manning Deneb control and has the Calliope grid patched up and functional. Deneb, this is Spectre. You on the comm? Affirmative. This is Corporate Officer Second Class Smidlin. Lowest brass on the totem pole, eh? Don't worry, Smidlin. We aren't looking to lose this fight. И я просто была в восторге. Как же это классно. Проходить игры, в которые ты играл в детстве. Я прямо смотрела все эти видео, и я загорелась идеей перепройти всю линейку этих игр. Игра действительно замечательная. Да, пусть графика там по текущим стандартам, скажем так, оставляет желать лучшего, но именно в этих играх, вы со мной, я думаю, согласитесь, есть именно то, чего не хватает сейчас. Там есть сюжет, там есть история, там есть какая-то линейка, что ли, развитие событий. Все эти игры не чета современным, потому что современные игры сейчас огромное внимание уделяют именно графической составляющей. Да, конечно, это очень важно, но, на мой взгляд, как бы так сказать, для некоторых типов игроков, как, например, для меня, это далеко не самая первостепенная вещь. Your location in the palace grounds. House Kurita is landing dropships at strategic locations around the city of Tolek. Okay, we know they're here somewhere. Fan out and let's get some eyes on these bastards. The satellites are down. MechWarrior всегда лился по мне словно теплая водичка. Но вот реально, вы пилот огромного боевого робота. Свист ракет, которые вылетают, да, там из торса вашей машины, этот ни с чем не сравнимый массивный вот этот вот топ этих огромных ног, все эти звуки сервоприводов, там, частей вашего меха, все это просто потрясающе. А что говорить об этом самом сексуальном голосе искусственного интеллекта, который говорит: Reactor online. Sensors online. Weapons online. All systems nominal. Боже, я просто с мурашками по коже играла в детстве во все это, потому что вот топтать танки, сбивать самолеты, взрывать здания, ощущать всю эту непоколебимую силу, это просто божественно. Все бы здорово ничего, пока радар не запищит и тот же самый приятный женский голос не сообщит тебе, что... Enemy mech approaching. И тут ты понимаешь, что все, кончилось твое веселье. Идет равный тебе противник. И понеслось. И ты пускаешься в долгий вальс перестрелки, подставляя бока, закрывая мягкое брюшко своей машины, отстреливаешь противнику руки, пушки, ноги. И вот еще мгновение, и точный залп лазера прожигает броню, и противник падает у ваших ног. Вы победитель, ура! Но уровень повреждений вашего меха не оставляет вам никаких надежд. Вы покойник. И все начинается заново. И вот после нескольких бессонных ночей красноглазого геймплея, когда вы вот уже принимаете хитрое решение, а не пойду-ка я сегодня в школу или там, например, в университет, и залипаете в эту игру, вот только тогда ваш скилл начинает расти. И вы уже виртуозно уводите машину там из-под вражеского огня, там ловко прыгая там от укрытия к укрытию, там балансируя на вот этой грани критического перегрева системы. И вот уже целая пачка вражеских мехов лежит вокруг вас грудой металлолома.
Вот только после этого вы имеете право называться настоящим профи в этой игре. Помню, как мы с братом играли в стародавний, добрый, старый просто Battletech еще на Sega с жутко неудобным управлением, для упрощения которого наверняка был введен вот этот самый режим на 2 игрока, когда один игрок управляет орудийной, да, составляющей машины, а второй управляет именно туда, куда ваш мех движется, да, с какой скоростью. Конечно, порой возникали конфузы, но это требовало настоящей командной работы. Я думаю, что это действительно классно. Параллельно с этим были настольные игры по Battletech, коих достать было в свое время там в постсоветском пространстве просто нереально. Раскраски, куча каких-то журналов с наклейками, там ТХХ, мехов и прочее. В общем, на самом деле информации было хоть и обрывком, но вполне достаточно. И вот еще до появления такого персонального компьютера, да, вот у меня была Sony PlayStation, и вот эти серии, вот самые такие, наверное, хардкорные игры первой этой серии, MechWarrior, они как бы вот прям сделали часть моего детства. Помню, я была на больничном, и как раз таки вот прям, наверное, там недельку я точно убила во все эти игры. Было просто потрясающе. Этот вот самый нашумевший ролик, блин, у меня мурашки до сих пор по коже. Bravo Cadet reports 4 submarines on site. Bandits are hostile. Repeat, bandits are hostile. HQ, this is Alpha Assault. I'm on my way, bearing 025. ETA in 34 seconds. Alpha Assault, this is Bravo Cadet. I've got bandits all over me. Get down here. Sit tight, Bravo 3. I've got vision. I've been hit by actuators out. I'm targeting systems damage. I'm in bad shape. Enemy detected. Crazy, 2 of them. Be on the line. Roger, I've got it. Targeting. It's got a lock on me. It's got a lock on me. Targeting. Warning. Ammunition level. Critical. Weapon depleted. Alpha Assault, this is HQ. What is your situation? Alpha Assault, this is HQ. What is your situation? Please comply. И тогда для вот моего детского сознания все эти спецэффекты вот были нереально крутыми. Да, конечно, сейчас это все уступает, но, блин, не в роликах одно дело, ребята. И вот, пока я пускала слезу по старым добрым временам, вот в том же самом плейлисте этого парня я увидела MechWarrior Online. И тут, конечно, блин, я немножко разочаровалась, ибо приписка онлайн уже ставила крест на каком-либо сюжете, на кампании, вот всем том, о чем я с вами говорила. Но с другой стороны, возможность пострелять в здоровенных роботов в режиме наподобие там World of Tanks или там корабликов, или куча подобных игр, да, коих сейчас, я думаю, просто сотни. Возможно, эта возможность была именно тем глотком, который мне необходим именно сейчас. Спустя буквально час или два я установила эту игру, и что я увидела? Вам дают 24 часа реального аккаунта, вы получаете десяток бесплатных мехов и вроде как поехали.
поиск игры, подключение, и вот уже я на месте боевого пилота, включаю вот эти самые олдскульные тумблеры, пока тот самый сексуальный голос говорит мне: Reactor online. Sensors online. Weapons online. Да, геймплей может показаться незамысловатым, но только для непосвященного. Тут как в танках. Мех — это фактически тот же самый танк. Лазишь из-за укрытия, выстрел из орудия, перезарядка, закатываемся обратно за укрытие, ну и все так далее. Вроде бы ничего нового, если не учесть, что мы в далеком будущем. Самонаводящиеся ракеты, системы глушения сопровождения целей, радиоэлектронная борьба, дальность полета снарядов, видимость, маскировка, всего этого здесь просто навалом. И вот вы на красивом здоровенном атласе, вооруженными крупнокалиберными орудиями, и вот вокруг вас скачет маленький юркий спайдер, и если вы один на один, он вас убьет. Ибо броня — это не только преимущество, но и недостаток. Поэтому командная игра здесь выходит на первый план. Отстали от своих и вышли на соединение противника? Считай, вы труп. Вышли на открытую местность, ну и что вы самый бронированный и дорогой. Для дальнобойных снарядов и ракет дальнего действия вы прекрасная мишень. Минута, и вы уже направляетесь наблюдать игру ваших однополчан с небесного рая. Авось научитесь не подставляться в следующий раз. Игра, конечно, имеет некоторые баги. Несмотря на то, что игра уже не первый год на рынке, некоторые косяки все же раздражают. Лично мне периодически происходит критическая ошибка, и сервер просто не дает присоединиться обратно. Очень долго происходит поиск игр и соединение с сервером. Компьютер у меня не самый топовый, но далеко и не самый старый, и полностью удовлетворяет далеко не самым минимальным требованиям игры. Да и в списке игроков в лобби я одна из первых, что указывает как бы на нормальную работоспособность моей системы. Однако все равно долго. Звук находится на приемлемом уровне, однако громкость режет слух. Музыка громкая, голосов не слышно, начинаешь копаться в настройках, и все выходит совсем уж плохо. Музыка порой обрывается во время загрузки, и ты сидишь и думаешь, что ли игра крашнулась, и рука уже вот-вот тянется нажимать Alt-Tab, как вдруг появляется меню, и загрузка продолжается. Но все это придирки. Все отходит на второй план, когда вы видите мехи и поле боя. Я поиграла несколько часов на доступных мне реальных мехах только для того, чтобы освоиться с управлением и заработать немного денег. Кстати, об управлении. Все те игроки, кто испытывал трудность с хардкорным управлением старой доброй линейки игр, будут несколько обрадованы, что здесь стало все намного проще и приятнее, что опять же вызовет некоторый бадхёрт у настоящих олдфаговских задротов. Впрочем, мой обзор выходит довольно поздно после выхода игры, так что я думаю, что все ярые фанаты уже давно покидали какашками или же наоборот похвалили эту игру. Так что для тех, кто не в теме, да и просто для подписчиков моего канала, все норм. Ведь так? Теперь о главном, о деньгах. Игра, конечно, бесплатная. Играй, зарабатывай деньги, за каждый бой там ремонтируй свой мех, покупай новое вооружение, пробуй новые мехи, там побеждай. Все вроде бы просто. Однако, куда же девать реальные деньги? И тут тоже все не без хитростей. Во время сражения, в зависимости от количества киллов и вообще общей полезности на территории, вы получаете очки опыта. Конечно, все мехи доступны вам с самого начала, только купи. Однако эффективное управление этим самым мехом достигается только после прокачки соответствующих перков на каждом мехе, за счет которых он начинает меньше перегреваться, быстрее двигаться, вдвое эффективнее чем в стоке. Если вам некуда потратить деньги, вы можете сразу купить прокачанный мех, у которого открыто все. Все очень просто. Ну и, конечно, кастомизация. Если вы хотите выделиться из толпы, если вы хотите там покрасить свой мех, там налепить на плечо какую-нибудь эмблему клана или еще там что-нибудь, то, блин, милости просим за условные единицы, хоть в розовый Hello Kitty. И я даже не раздумывая купила Mad Cat.
Правда, здесь он называется Timberwolf, но, видимо, компания Piranha Games модели мехов Туфаса купила, а вот оригинальные названия далеко нет. Вообще говорят, что там очень было много юридических сложностей. Как вы понимаете, вселенной более 25 лет, и она буквально на год младше, чем всем известный Warhammer, но суть все та же. Несколько компаний выпускали разные игры по данной теме, добавляли свои уникальные какие-то планеты, мехов, пилотов, конструкции, сюжеты и так далее. Самыми известными из которых являются, конечно, те самые мехи Mad Cat, Atlas, Мародер и Тор. Конечно, я выбрала Mad Cat, раскрасив ее в бело-красный окрас, и чтобы все поле боя видело меня издалека такой красивую, и вышла на тропу войны. Выкидываем изначальное вооружение, не люблю лазеры, только PPC, излучатель частиц и пипец всему живому на расстоянии до 800 метров, 2 пачки ракет дальнего боя. Что еще нужно для красивого снайпера в кустах? New target acquired. New target acquired. New target acquired. Loading ammo at 25%. Destroyed. New target acquired. Incoming missile. Level critical. Warning. Ну а после, уже спустя там пару дней игры, я, конечно же, копнула во вселенную. И мама дорогая, как же здесь все прекрасно. Конечно, читать все эти детские книги про пилотов клана, исхода и все остальное нужно было в свое время, там, в свои 14 лет. Но если кому интересно, все это можно посмотреть на каналах двух замечательных парней, которые сделали отличный контент. Очень рекомендую. История каждого клана, история каждой фракции, история вообще мира от начала и до конца. Прям мой респект, ребята, и уважуха. Как в любой подобной игре, здесь тоже есть глобальная карта, вы можете создать свое копье, то есть аналог клана там или тима, и присоединиться к наемникам, к одному из 5 домов внутренней сферы или к одному из 5 кланов и вступить в Великую войну. Так что, ребята, до новых встреч в баталиях, вперед!